От обожженной палочки Тарусского Цветаевского костра в 20-й раз вспыхивает костер Подольский. Началось все в начале 2000-х, когда президент городского отделения Международного Пушкинского общества Галина Сеничева привезла с малой родины Марины Цветаевой первый уголек, от которого разгорелось поэтическое пламя, ставшее важной частью в культурной жизни нашего округа. Действительно, 20 лет назад мы зажгли первый костер. Поехала в Тарусу, привезла обгоревшие палочки, и на другой год, то есть вот мы зажгли уже здесь костер в Подольске. С тех пор вот он горит, горит, горит. А мы познаем Цветаеву. Без Цветаевского костра трудно себе наш город представить. С именем Марины Цветаевой лично для меня связаны и романтические воспоминания юности, молодости. А в более зрелые годы это философская поэзия, наверное, каждого из нас учит каким-то человеческим, добрым качествам. Спасибо Марине Цветаевой за то, что она себя явила миру и подарила себя нам. С праздником вас! Гений Цветаевой в том, что для каждого она своя, и нет равнодушных к ее творчеству. Поэтому цветаевские костры горят по всему миру, и зрителей на подольском мероприятии в ее честь с каждым годом все больше. Марина Цветаева – это стихия огня, стихия костра, это ее душа, это ее талант. Все, что не нужно, несите мне. Пусть все сгорит на моем огне, писала Марина Цветаева. И, наверное, с каждым годом народу становится больше, и народ становится моложе по возрасту, кто приходит на костер. И мы неоднократно замечали, что молодые наши подольчане, может быть, стесняющиеся прийти и сесть на лавочке около костра, занимают места на галерке, как положено молодежи. Это тоже приятно всегда. Стало много детей, и читают Цветаеву больше, и ставить стали Цветаеву больше. Постановка «Царь-девица» Подольского драматического театра стала изюминкой юбилейной программы. Продолжили поэтическую эстафету воспитанники студии художественного слова и взрослые, влюбленные в поэзию. Цветаева, она является символом, наверное, самого свободного внутреннего человека. А эта свобода нужна всегда, каждому, от мала до велика. Вот это ощущение свободы, когда ты читаешь ее стихи, когда ты напитываешься этой энергией жизни. Прогорел костер, отзвучали выступления, но каждый, кто пришел домой, скорее всего, открыл стихи Цветаевой и прочитал свое любимое произведение.